Шалом, дорогая церковь! Слава Богу за этот день, когда Церковь Христова, она может собраться сегодня для того, чтобы Дух Святой мог говорить в наши сердца. Собраться, как знаете, как в свое время Мария была такая, да, сестра Марфы, которую мы помним по Писанию, она как избрала благую часть, это сидеть у ног Иисуса и слушать Слово. И я верю, что когда мы собираемся все вот в этот день воскресный для того, чтобы слушать Слово Божие, мы как собираемся как у ног Иисуса, потому что Слово Божие это сам Христос, который говорит в наши сердца. Поэтому давайте помолимся, дорогие, и я хочу поделиться сегодня с вами словом. Как вы знаете, да, что сегодняшний день это праздник Пятидесятницы, то есть, и поэтому я хочу помолиться, прежде чем буду говорить на эту тему. Дорогой Господь, я благодарю Тебя за Духа Твоего, Господь, Духа Святого, Духа, который Ты дал Церкви, Господь, не просто каждому, Боже, но Ты дал его Церкви. И я благодарю Тебя за это присутствие Духа Твоего в то время, когда мы, Боже, находимся в Твоем присутствии. Боже, за то, что Он строит внутри нас определенную атмосферу, и мы, Господи, не просто в спешке или не просто, Господи, в суете своей жизни пытаемся отделить Тебе время для того, чтобы прослушать просто Слово Твое. Нет, Господи, как Ты говорил в Слове Своем, что имеющий уши да слышит. И, Господи, я молю Тебя о том, чтобы Дух Святой, Он создал атмосферу внутри нас для того, чтобы мы были способны, Господи, остановиться от дел своих и принимать, Боже, слушать Слово Твое, Господь. Во имя Иисуса Христа я благословляю, Боже, Твое святое имя и благодарю за Духа Твоего, за Его присутствие в нашей жизни. Аминь. Аминь. Дорогие, как я уже сказал, сегодня в России, да, мы празднуем праздник Пятидесятницы. То есть в Израиле, мы знаем, он уже празднуется, в общем, почти 9 дней, 10 дней назад, да, но у нас он празднуется сегодня. Этот праздник еще известен как праздник Святой Троицы, и в этот день также считается, что была рождена вот эта ранняя первая церковь, да. Что такое Пятидесятница? Да, Пятидесятница это, собственно, от слова 50, это 50 дней от Пасхи. Да? В нашем случае, то есть в нашей Пасхе воскресение Христово, то есть до сегодняшнего дня. И сегодня ровно 50 дней, то есть мы празднуем праздник Пятидесятницы, потому что в этот день Дух Святой сошел. Да? Этот праздник в Израиле называется Шавуот. Шавуот, то есть он тоже переводится так, недели. И в это время, конечно, евреи празднуют дарование Богом вот народу еврейскому, да, Торы, то есть закон Божий был открыт для них. Это вот первое откровение о Боге такое. И в это время, конечно же, еще начиналась жатва ячменя. И народ празднует эти праздники там, и, как всегда, они радостные, да, и как один раввин сказал, что все праздники связаны с радостью в большинстве, да, почему? Потому что, говорит, нас не убили, и мы поэтому радуемся. Поэтому слава Иисусу Христу за праздники Божьи. И, конечно же, они, вот в частности, Шавуота, это все символично и к нам сегодня, потому что мы имеем тоже откровение о Боге, да? Мы имеем сегодня в руках Библию, то есть это Слово Божие, и воля Божия, она, и сам Бог, они выражены просто в этом Слове. И также у нас есть жатва, которая тоже не прекращается, это спасение людей, которые тоже нужно собирать. Все, я говорю, все это символично с нами, с нашей церковью, да, в смысле, с церковью Христовой по всему миру. Но чем важен праздник для нас, самой Пятидесятницы? Важен тем, что в этот день сошел на церковь Дух Святой. Господь, как обещал, крестил церковь Духом Святым. И с тех пор, дорогие, с тех пор крещение Духом Святым, оно происходит с каждым верующим.
На протяжении уже 2000 почти лет люди, приходящие к Господу, люди, уверовавшие в Господа, они продолжают принимать, креститься Духом Святым. Это происходит постоянно, постоянно. В Ветхом Завете, конечно же, Дух Святой тоже сходил на людей. Но это были люди, пророки какие-то, судьи, цари, то есть были люди, на которых Дух Святой сходил временно. То есть для чего? Ну, для совершения какой-то задачи, да, для определенной миссии. И это не значит, что Духа Святого было мало, то есть и не хватало на всех. Просто время было такое, что как бы нужно было решать какие-то конкретные задачи, и для этого приходил, то есть Дух Святой наполнял определенных людей, да, и время для того, чтобы излиться ему в полноте, то есть оно еще просто, не пришло. Как пророк Иаиль задолго пророчествует, что настанет время, то есть оно будет в будущем, когда Дух Святой будет уже на всякой плоти, да, и если мы откроем книгу вот это пророка Иаиля, 2 главу, 28 стих, 29, мы увидим, что здесь написано будет такие слова. «И будет после того, излию от Духа Моего на всякую плоть, и будут пророчествовать сыны ваши, и дочери ваши, старцам вашим будут сниться сны, и юноши ваши будут видеть видения, и также на рабов и на рабынь в те дни излию от Духа Моего». То есть Иаиль говорит, что буквально на всякую плоть. Буквально на всякую плоть. То есть любой человек, еврей он, не еврей, то есть это будет уже не важно. Он изольется на всех. И это замечательное такое пророчество, которое говорит о том, что это должно совершиться, и это произошло в Новом Завете. В Новом Завете. Сегодня, дорогие, я бы хотел говорить о том, вот этом преимуществе Духа Святого, да, в нашей жизни. И поэтому я хочу сказать на такие моменты. Кто такой Дух Святой? Зачем Он был нам дан? И что делает Дух Святой в жизни человека? Давайте начнем с того, кто такой Дух Святой. Я уже говорил, да, что праздник Пятидесятницы, как он называется, да, также называется еще Днем Святой Троицы. Что это значит? Дух Святой, Он является третьей божественной личностью. То есть, если мы говорим, есть Бог Отец, есть Бог Сын, да, Иисус Христос, и есть Дух Святой. Третья божественная личность. Не то, чтобы как бы у Духа Святого третье место, а то, что Он равен с Отцом и Сыном. Это Троица. То есть это не 1, 2, 3. Это Троица. Понимаете? Он равен с Отцом и Сыном. Это нам важно понимать. Однажды Кэш Луна интересно выразился по этому поводу. Он говорит, что когда мы смотрим на Него, на Духа Святого, как на того, кто на третьем месте, Он перестает быть для нас важным. И он такой приводит пример, знаете, когда, говорит, вот выигрывают там какой-то чемпионат, Олимпийские игры, и там такой подиум, да, стоит на первое, второе, третье место. И вот он говорит, что если, например, тому, кому дают золотую медаль, мы его постараемся запомнить, по крайней мере, фанаты, да, второе место, то есть это бронза, да, это серебро, то мы его тоже можем в принципе запомнить. То вот третье место, вот это бронза, да, оно становится уже таким, что, вряд ли уже кто-то его точно запомнит. То есть, конечно, кто-то запомнит, но вряд ли это будут уже все или большинство. Поэтому он говорит, что когда мы ставим его на третье место, он перестает быть важным для нас. Поэтому некоторые люди не сильно ценят
отношения с Ним. Почему? Потому что они умаляют Его вот это влияние, то есть Он на третьем месте, а Он не является третьим местом. Он в Троице, то есть Он одна из божественных личностей. Библия, конечно, нам показывает важную роль Духа Святого в сотворении мира, да, и человека. Там Писание нам говорит, что Бог вдохнул в нас жизнь, то есть Духом Святым. В общем, от сотворения до самого служения Иисуса и появления первой церкви мы видим вот эту важную роль Духа Святого. Как я уже говорил раньше, да, в Ветхом Завете, раньше это было крайне редко. Дух Святой сходил на людей, которые должны были совершить какую-то миссию от Бога. То есть реализовать какие-то Божьи определенные изменения. Да? И вот Новый Завет начинается уже большей активностью Духа. Большей активностью. И смотрите, и это буквально происходит с самых уже первых строк, то есть тогда, когда мы начинаем читать Новый Завет. И все Евангелия практически об этом говорят, что Иисус появился. Почему? Потому что Дух сошел на Марию. Когда Мария пришла к Елисавете, написано, что Иоанн, да, креститель, еще в чреве уже исполнился Духа Святого. Да? Сошел на Иисуса Дух Святой во время крещения в виде голубя, вы помните? И это видел сам Иисус, это видел Иоанн Креститель. И именно эти вещи, то есть для Иоанна Крестителя, стали знамением того, что это Он и есть. Почему? Потому что он это увидел, на кого сойдет Дух Святой. То есть и он увидел, как голубь сел на Иисуса. Именно Дух Святой там же повел его в пустыню, да, Иисуса Христа. То есть и вот служение это, собственно, оно и началось Иисуса с того, как Дух Святой сошел на Иисуса Христа. Вот до этого Иисус жил, да, обычный человек. Жил. Но когда Дух Святой сошел на него, это тоже очень важно нам понимать. Когда Дух Святой сошел на него, его жизнь буквально начала кипеть, что ли. То есть он стал активный, он пошел туда, он пошел сюда, он служил. Это очень важно. Дух Святой сошел, и Иисус... Вообще Писание нам говорит, что Иисус был помазан Духом Святым. Духом Святым Он исцелял и освобождал людей. То есть Дух Святой сопровождал буквально все служение Иисуса Христа. И, конечно, вот божественная личность Духа Святого не так, конечно, выражена в Библии, как божественность, то есть Отца или Сына, да? Но в Библии есть места, где это показано, то есть, что Он является божественной личностью. И апостол Павел, во 2 Коринфянам 13 главе, 13 стихе, он говорит такие слова. «Благодать Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и общение Святого Духа со всеми вами». То есть он говорит буквально следующее. От Господа благодать, от Бога любовь. Само общение, оно от Духа Святого приходит в нашей жизни. Поэтому, дорогие, когда вот мы недавно говорили, да, на тему общения, было такое у нас служение, да? Так вот, дорогие, Дух Святой, Он строит атмосферу. Вот все, что связано с общением, то есть вот с этим душевным общением, тогда, когда открываются сердца, это все по Его части. Если Духа Святого не будет на месте собрания людей, общение не получится. Поэтому, когда мы принимаем причастие, да, Дух Святой, Он соединяет нас. Когда мы общаемся, Дух Святой соединяет нас, омывает нас кровью, то есть, Божией. То есть вот этот процесс, все это происходит в присутствии Духа Святого. Аллилуйя. Аллилуйя. Поэтому Павел и благословляет церковь в Коринфе. О, благодать, говорит, Господа
нашего Иисуса Христа, любовь Бога Отца и общение Святого Духа пусть будут со всеми вами. Это просто потрясающее благословение. Сам Иисус также тоже говорит в Матфея 28, 19, и это тоже показывает божественность Святого Духа, то есть как одного из трех. Он говорит: итак, 19 стих, да? 28 Матфея, 19 стих. «Итак, идите, научите все народы, крестя их во имя Отца и Сына и Святого Духа». Аллилуйя. Крестя во имя Отца и Сына и Святого Духа. Это очень важно нам понимать, что мы крестим во имя всех трех. Конечно, ученики в то время, когда Иисус говорил эти слова, они еще не были крещены Духом Святым. Но Иисус говорил им о том, что Он придет и придет навсегда. То есть, да, и мы знаем вот эту историю, когда до того, когда его схватили, до того, когда его казнили, то есть он сидел в горнице на вечере, да, и он, это Евангелие от Иоанна, да, оно описывает всю эту историю, что он очень много говорил о Духе Святом, что он придет, и вот о том, о чем говорил пророк Иоиль, вот до реализации этого пророчества осталось уже совсем немного времени. Евангелие от Иоанна, 14 глава, давайте откроем, пожалуйста, 16-17 стихи. Я надеюсь, что когда вы слушаете Слово Божие, вы берете Библию, то есть у вас, вы как на собрании. Я не хочу верить, что вы это делаете во время того, как вы чистите картофель, то есть и просто прослушиваете, то есть имейте уважение и почтение к Духу Святому, Господу, для того, чтобы сесть и прослушать Слово Божие. Поэтому Иоанна 14 глава, 16-17 стихи написано: «И я умолю Отца, и даст вам другого утешителя, да пребудет с вами вовек, Духа истины, которого мир не может принять, потому что не видит Его и не знает Его. А вы знаете Его, ибо Он с вами пребывает и в вас будет». С вами пребывает и в вас будет. Вы знаете, когда мы видим очень хорошего специалиста в какой-то сфере, да, что мы говорим? Ну, к примеру, мы видим врача, и мы говорим: «О, тебе бы попасть в руки вот этого врача. Это врач от Бога». Или, знаете, там, к примеру, учитель. «Ой, вот лучше, чтобы ваш ребенок попал вот к этому учителю, то есть чтобы он его вел от начала и до конца, и это учитель от Бога». И мы, вы знаете, восхищаемся этими людьми. Почему? Потому что мы видим в них какие-то определенные качества, которые помогают созидать, то есть творить какие-то, ну то есть что-то они делают, что нас как-то восхищает, нам это нравится. Мы это замечаем, и мы хотим, чтобы лечили нас эти люди, детей наших учили эти люди. То есть, вот если ты попал кому-то другому, все, это печаль. А если ты попал в руки, вот скажем так, да, этих людей, это все, тебе крупно повезло. Крупно повезло. Ты хочешь, знаете, чтобы эти люди, они были постоянно такие вот рядом, вокруг тебя, то есть, чтобы у тебя везде как бы все было хорошо. И поэтому я помню, там, женщины там ложится там в больницу, беременная, рожать, и там кто-то говорит, там, не помню уже фамилию этого врача: вот если бы ты к нему попала в смену, это было бы просто, он от Бога врач. Так вот, нам хочется, чтобы мы постоянно были вот среди таких вот специалистов, да. Но вот Бог также позаботился о нас вот в жизни нашей духовной. И у нас есть партнер от Бога. Вот если врач есть от Бога, учитель от Бога, а есть партнер от Бога. И если врач, он буквально может попасть тебе там раз там тогда, когда тебе нужно в течение жизни, да, сильно. Если учитель там, он попал там на несколько лет к твоему ученику, вернее, к твоему ребенку, то вот Бог о нас позаботился так, что Он дает нам партнера
на всю жизнь. Он говорит, пребудет с вами вовек. Мир его не видит, и миру нужны такие материальные, ну, в смысле, буквально физически существующие от Бога специалисты, да? А у нас есть тот, кого мы видим. И мало того, что мы видим, мы его еще знаем. Вы знаете, Иисус говорит, я показал вам Отца, то есть я ничего не творил от себя, ничего не говорил от себя, я все делал то, что Отец мне говорил, и я показал вам Отца. И вот как Он показал нам Отца, Дух Святой сегодня показывает нам Господа нашего. Вы представляете? И Он говорит, а вы знаете Его. Почему? Да потому что вы узнаете Его так, как узнаете Меня. Он будет делать то, что делал я. Это просто потрясающе. Просто потрясающе. Партнер от Бога. Его не видят люди вокруг, но ты Его видишь. И ты в Нем уверен. Знаете, слово «утешитель», которое переводится еще как слово «помощник», то есть это тот, кто с тобою в деле, в каком бы ты ни был. И он с тобой в деле, и он принимает непосредственное участие вместе с тобой. Вместе с тобой. Я залез в словарь и посмотрел слово «партнер», и это такое, знаете, соработник, участник. То есть это тот, кто принимает непосредственное участие вместе с тобой. И знаете, партнер от Бога – это Дух Святой, который постоянно в тебе. Он не просто приходит, когда у него есть возможность, он не просто приходит тогда, когда у него появилось время, он не просто приходит тогда, когда его сильно уговорили, чтобы он пришел, он постоянно в тебе. Иоанна 16 глава, 7 стих написано: «Но правду вам говорю, что для вас будет лучше, если я пойду. Потому что если я не уйду, то утешитель, то есть вот этот помощник, не который просто, знаете, убаюкивает нас, а он, то есть его помощь, она как утешение. То есть если ты вот ждал, что кто-то тебе должен прийти и что-то в чем-то помочь, это знаете, как я, например, могу так думать. Вот если бы кто-то пришел и помог мне, например, там в строительстве там моего дома, и когда приходит кто-то и говорит, я хочу тебе помочь, для тебя это как утешение. То есть ты уже не дергаешься, ты видишь, что у тебя есть помощь, и ты спокоен, и все, и мир наполняет тебя, и ты начинаешь вместе со своим помощником, да, совершать какие-то дела. Поэтому, дорогие, он говорит, для вас будет лучше, потому что если я не уйду, то утешитель не придет к вам. Если же я уйду, то пошлю его к вам. Вы только представьте, что вот эта божественная личность, о которой говорит Иисус, постоянно с тобой. И Иисус говорит, что пошлет его к нам. Поэтому Петр называет Духа Святого Духом Христовым. Это вы можете посмотреть 1 Петра 1:11. Он называет его Духом Христовым, потому что сам Христос посылает его к нам. Итак, дорогие, кто такой Дух Святой? Это божественная личность, которая является одним из трех, и который постоянно находится с тобой, потому что сам Христос послал его к тебе. Зачем он дан нам? Вот это тоже хороший вопрос. И я думаю, нам бы хорошо было бы понимать, для чего он нам дан. Иоанна 14 глава, мы уже читали этот стих, 16 стих, да? Писание говорит, я умолю Отца и даст вам другого утешителя, да пребудет с вами вовек. Дух Святой дан нам навсегда, Писание говорит. Навсегда. То есть он не дан на время, он не дан на какой-то промежуток времени. То есть, если жизнь, конечно, рассматривать как промежуток времени, то, может быть, это как бы и так и есть. Но, по крайней мере, не на минуты, не на секунды, не на час, не на день попользоваться. Знаете, как у нас раньше, дай, говорит, куртку поносить, на, возьми, дай ножовку, попилить дрова, на, возьми, но потом отдай. То есть здесь нет, он говорит, это навсегда. А зачем навсегда?
Зачем навсегда? Ну, пускай приходит тогда, когда нужно. Очень нужно. Нет. Он дан нам навсегда. Он пребудет с нами постоянно. Почему? Да потому что Он необходимость для верующего человека. Для неверующего Он не нужен. Да неверующий даже не думает об этом. А для верующего Он является просто необходимостью. И Иисус говорит, что Он придет вместо Него и будет такой же помощник, всегда поддержит, не оставит. То есть, если, допустим, я не могу каждого из вас сегодня поддержать как-то, не могу как-то отреагировать там, где вы ожидаете, то есть там, где вы молчите, может, даже, и не говорите ничего, я не могу это узнать. Но Дух Святой, Он это знает. И Он приносит это утешение в вашу жизнь. Он приносит эту поддержку, в которой вы сегодня нуждаетесь. Поэтому, дорогие, Иисус, Он просто высвобождает нашу жизнь Духа Святого для того, чтобы Он присутствовал постоянно с нами. И был это необходимостью для нас каждую минуту, каждую секунду. Это замечательное обещание Иисуса Христа, свидетельство, о котором мы слышим очень часто в жизни. Бог дал мудрости, да, как вот люди говорят, и я понял, как поступить там в той или другой ситуации. Или там, например, Бог вывел меня из трудностей. Или, допустим, я там вспомнил слова Иисуса и все понял. Дорогие, все эти свидетельства говорят о том, что именно это совершает нас Дух Святой. Он необходимость. Он необходимость не в самых тяжелых ситуациях. Он просто необходимость буквально во всем. Буквально во всем. Он необходимость тогда, когда ты просто размышляешь, он необходимость тогда, когда ты просто спишь, он необходимость тогда, когда ты идешь в церковь, он необходимость тогда, когда ты идешь на работу, идешь с работы. То есть и он буквально во всем в твоей жизни. Знаете, Артур Симонян, недавно слушал проповедь его, сказал такие слова: «Верующий должен питаться с неба». И эти слова, знаете, они очень так сильно так тронули меня. Почему? Потому что это действительно так и есть. Это так и есть. Верующий должен не питаться там с каких-то помоек там, или с каких-то там еще там, я не знаю, свалок. Верующий там, он должен питаться только с неба. Только с неба. Конечно, для физического тела нам нужна пища, и мы идем за ней в магазин. Но духовная пища, дорогие, она у Бога. Поэтому мы идем, как говорится, да, в церковь. То есть почему, как однажды спросили человека, зачем идти в церковь? То есть если Бог везде. И один мудрый человек говорит, ну вода тоже везде, и в атмосфере, и везде, но мы почему-то не пьем ее отовсюду, мы идем к колодцу. И поэтому очень важно, дорогие, нам за вот это питанием нашим приходить и брать его с неба. С неба. Вы знаете, что пища, да, дает нам необходимую энергию для тела и эту, скажем так, внутреннюю силу, да? Так вот, Дух Святой, Он также заботится о том, чтобы ты был накормлен с неба. Он знает, что тебе нужны силы, чтобы прийти к Отцу. Тебе нужны будут силы от того, чтобы добраться от точки А в точку Б, то есть тебе нужны будут силы. Вы знаете такой пример примерно, я думаю, у кого-то это было такое, что вот вы сели, допустим, в автобус и поехали там, ну, в общем, по маршруту, да, куда-то, куда вы собрались. И вот по дороге как бы он взял и сломался. И вы выходили, да, возможно, шли пешком там до поселка ближайшего там, или там попутки тормозили. А если вы в городе, то понятно, там до следующей остановки вы, наверное, шли. И это особенно вот неприятно, когда холодно, да, или когда жара, или когда пыль. Это очень неприятно. Наша жизнь тоже похожа на трассу, где мы едем из пункта нашего рождения, да, в пункт вот небеса. Потому что это конечный наш пункт, небеса. У нас по дороге будут тоже остановки, дорогие. И эти остановки, и возможно ты на этих остановках будешь переживать какое-то искушение. Если автобус еще чуть-чуть больше постоял, тебя уже тянет туда, что-то хочется это сделать, то сделать. Мысли какие-то появляются. Так вот, если Дух Святой, Он будет с нами навсегда, то я уверен, что я доеду до конечной. Как бы это ни было,
я доеду до конечной станции, да, до своего вот пункта конечного. Почему? Потому что Дух Святой, Он будет кормить меня с небес, с небес. И это будет как-то укреплять меня. Можно прожить жизнь без Него? Можно? Думаю, можно. Было немало случаев, когда люди ушли от Бога, пренебрегая Духом, Его мудростью, пренебрегая Его водительством. И вокруг много плохих примеров на самом деле, если мы так сильно покопаемся, как бы, да даже не сильно, то есть они буквально на плаву. Мы помним, когда люди пренебрегали Богом. Но это, знаете, прожить без Него можно, но это уже не будет жизнь. Верующий без Него просто не дойдет. Просто не дойдет. Если для верующего, вернее, для неверующего человека, он даже и жизни-то и не видел, то вот верующий без Него просто никуда не придет. Поэтому Бог, Он просто позаботился об этом. Он дал нам партнера. Иоанна 14:26 написано: «Утешитель же Дух Святой, которого пошлет Отец во имя Мое, научит вас и напомнит вам все, что Я говорил вам». Он буквально будет тебе помогать во всем. Вы знаете, бывает так, что ты залетаешь в город, и ты не знаешь этот город, но тебе надо проехать к какому-то адресу. И когда ты хочешь куда-то добраться, ты, конечно же, начинаешь искать возможность, то есть кто-то начинает спрашивать, там, искать, как-то ехать куда-то. Но сегодня есть такое приспособление, которое называется навигатор. И когда ты прокладываешь маршрут на навигаторе, он будет предупреждать тебя за 50-100 метров до необходимого поворота. Тебе не надо сильно беспокоиться, где свернуть. Я иногда заезжаю в незнакомые города, и я не переживаю, что не там поверну. Я просто доверился вот этой железяке, то есть в смысле вот этой вот, этому приложению, доверился навигатору, и он меня ведет. Но навигатор может ошибиться, конечно, может, но Дух Святой никогда не ошибется. Дух Святой, Он будет прокладывать тебе маршрут, Он будет предупреждать тебя заранее за какие-то там 50-100 метров, может быть, за часы, может быть, за года даже. Он будет тебя предупреждать. Он будет направлять тебя в жизни, если ты позволишь проложить Ему для тебя маршрут. Он научит вас всему и напомнит вам все, что я говорил. Есть такие понятия, знаете, в богословии, они называются так: ортодоксия и ортопраксия. Что это значит? Ну, ортодоксия это обозначает правильно верить. И ортопраксия, она обозначает правильно жить. Так вот, правильно верить это вообще не проблема. Ты приходишь в церковь тогда, когда надо, ты поднял руки тогда, когда надо, ты опустил руки, дал пожертвование, встал, ушел, то есть вышел, чтобы за тебя помолились. Ты все можешь правильно делать. Это есть ортодоксия. Ты делаешь все правильно. Говорит человек красиво, одет прекрасно, но внутри он может оставаться черствый. Понимаете? То есть снаружи все идеально. А фарисеи, то есть у них с этим было вообще все прекрасно. А вот ортопраксия, вот это правильно жить, это уже другое. Правильно жить тебе поможет только Дух Святой. Может, ты некрасиво говоришь о вере там, или еще каких-то вещах, но ты живешь по совести. Ты живешь по совести. Было такое движение в 17 веке, оно называлось пиетизм. Не помню основателя, в общем, по-моему, немец какой-то был. И это движение, то есть чем оно было примечательно? Это было движение благочестия. Оно появилось из-за чего? Из-за того, что в церкви появилось охлаждение в христианской среде. Люди, верующие, они много начали знать, то есть это в протестантизме родилось движение. Они много знали, и поэтому вот протестанство, оно чем отличается? В нем есть много знания. То есть если в других конфессиях, допустим, люди могут вообще не понимать, зачем молиться, зачем там в церковь ходить, все такое, знаете, как бы больше ритуальное, то протестанты, они отличались тем, что у них были знания, то есть они понимали, зачем отношения с Богом, все эти вот моменты. И вот это пиетизм, он и родился, то есть почему? Потому что
холод пришел в отношении Бога в христианской среде. И люди верующие стали относиться ко всему формально. То есть они, по сути, становились христианами, которые были номинальны. То есть они, по сути, ими особо не являлись. И вот это поднялось, это движение, которое призывало людей к благочестивой жизни. То есть, чтобы это была уже правильная жизнь, а не просто вера. Итак, зачем Он нам? Дух Святой. Дорогие, Он помощник. Он хочет помочь тебе во всем. Он твой партнер, как сам Иисус делает это для тебя. Он хочет помочь тебе жить правильно. Иоанна 16, с 13 стиха написано: «Когда же придет Он, Дух истины, то наставит вас на всякую истину. Ибо не от себя говорить будет, но будет говорить, что услышит, и будущее возвестит вам. Он прославит меня, потому что от моего возьмет и возвестит вам». Дорогие, Он будет служить вам служением Иисуса. Он будет служить вам служением Иисуса. Еще один момент, который хотелось бы разобрать: что делает Дух Святой в жизни человека? Что делает? И, конечно же, сошествие Духа Святого на церковь совершило то, о чем говорил Иисус ученикам перед своим вознесением. Он говорит: вы примете силу и станете мне свидетелями. Да? Это, собственно, и произошло. Ученики в этот момент перестали быть теми, кем они были. Они были рыбаками, да, там мы знаем, кто-то был мытарем, кто-то был бунтарем, революционером, там Зелот, да, помните, такой был один из них. И вот они перестали быть теми, кем были, и вошли в свое новое призвание после крещения Духом. Конечно, знания, то есть у них оставались, вот эта память, опыт. Все понимали, что да, я могу пойти и поймать рыбу, то есть если это придется. Но все это было уже не важно. Они, не то, чтобы они оставили семьи, оставили детей, нет, они оставили ненужные дела и переключились на то, чтобы выполнять призвание Божие. Вот таково влияние Духа Святого на жизнь человека. Он меняет жизнь людей изнутри, дорогие. Не просто правильно веришь, и значит все снаружи у тебя будет все хорошо. Нет, изнутри пересматриваются ценности, поведение твое начинает меняться, прежние убеждения твои, если они были, конечно, неправильные, ты их сам оставляешь, тебя никто об этом не уговаривает, не заставляет, ты сам перестаешь видеть в этом какую-то необходимость. Понимаете? Как-то услышал такой пример. В Германии, по-моему, так говорят: если фермер покается, почувствует даже корова в хлеву. Вы представляете, фермер покаялся, и корова увидит разницу в отношении фермера к себе. Конечно, это смешно, но есть о чем задуматься. Потому что влияние Духа Святого на жизнь человека должно почувствовать в первую очередь дома. Это жена, возможно, твой муж. Дети должны почувствовать. Люди вокруг. Скотина, в конце концов, которая у тебя есть в доме, она должна почувствовать вот это влияние Духа Святого на твою жизнь. Буквально все вокруг могут и должны это чувствовать. Дорогие, Дух Святой не просто хочет помочь тебе в делах, Он хочет помочь тебе стать лучше, помочь изменить все. Есть 3 важные роли Духа Святого, влияющие на наши жизни. И я бы хотел бы с вами, их, конечно, больше, гораздо больше. Но я бы хотел бы просто взглянуть на первые 3. Почему? Потому что я думаю, что они наиболее важные для нас. Я не хочу обесценить все остальные, но вот давайте начнем просто по времени, что я все не успею сказать с этого малого. Итак, первое. 3 важные роли Духа Святого, влияющие на нашу жизнь. Первое – это покаяние. Исповедуясь Богу в грехах, ты как освобождаешь сосуд от того, чем был наполнен. Вот у тебя была горечь, у тебя было какое-то разочарование, ты ходил, и тяжесть такая была. Вот когда мы приходим к Богу и высвобождаемся, Бог, Писание говорит, очищает нас. И вот 1 Иоанна 1:9, это место Писания, которое мы часто вспоминаем, когда мы делаем причастие. Писание говорит, если исповедуете грехи, да, Он простит. И что происходит? И после того, как Он очищает тебя,
ты исповедался, ты излил, да? Он очистил тебя, и Он наполнять начинает тебя Духом Своим. И тогда, после вот этого освобождения определенного, ты понимаешь, слушай, так ты начинаешь выходы видеть всякие там, решения какие-то проблем. Почему? Потому что Дух Святой, Он начинает говорить в твою жизнь, и ты знаешь, как поступить. Как поступить. И, вы знаете, бывает такое, ты увидишь человека, ему тяжело, у него отношения с Богом, напряжение такое, а он думает, что это где-то там в других сферах. Приди к Богу, покайся в своей суете, в том, что ты не верил, Духу Святому места не давал, к Богу не приходил, покайся, излей Ему свое сердце, и Дух Святой, Он начнет творить что-то новое в твоей жизни. Поэтому покаяние происходит благодаря Духу Святому. Он дает силу покаяться в грехах. Это первое, самое важное покаяние в жизни человека. Люди становятся способны принимать проповедь, которую вот я или там, либо кто там проповедует. Они способны принять ее только почему? Потому что Дух Святой, Он начинает работу в их жизни. И они позволяют Ему. Хотя в этот момент, конечно, можешь человек переживать войну в разуме, ты можешь не соглашаться там, да нет, да за что, хочется какие-то доводы приводить. Но в сердце ты уже понимаешь, что да, почему? Потому что Дух Святой, Он работает с твоим сердцем, то есть не самим сердцем, как кто-то сказал, типа с мотором твоим внутренним, да, а именно с Духом твоим, который обитает в твоем сердце. Дух Святой, Он работает с сердцем, то есть с твоим духом. Разум может сопротивляться, но ты уже внутри понимаешь. И человек просто понимает, что он был неправ. Иоанна 16:8. С 8 стиха написано: «И когда придет Он, то есть Дух Святой, да, о котором говорит Иисус, то докажет людям мира, что они имеют ошибочное представление о грехе, о праведности и о суде. Он докажет, что люди виновны в грехе, потому что они не веруют в Меня, что заблуждаются они в своем познании праведности. Утешитель совершит все это, потому что я иду к Отцу, и вы больше не увидите Меня». Он говорит, что вот это понимание того, что человек не прав, что человеку нужно покаяние, это сделает все Утешитель, то есть Дух Святой приведет человека вот в это состояние. Поэтому самое важное, самое главное, что происходит с человеком, то есть это покаяние. Дух Святой дает нам возможность переживать любовь Божию к нам. Не просто в какой-то определенный момент, постоянно быть благодарным Ему в любое время. Дух Святой строит эту атмосферу. Итак, первое, что делает для нас Дух Святой, Он служит тебе, как если бы сам Иисус Христос умыл тебе ноги. Ты бы сказал, я недостоин, но Он умыл и хочет умывать тебе ноги. Почему? Потому что служение Духа Святого – это служение Иисуса. Как я говорил однажды, покаяние является дверью к вашим изменениям. Ты хочешь, чтобы что-то изменилось, тебе нужно покаяться. Я не знаю в чем, но ты точно знаешь, что что-то встало между вами, и ты уже не тот. Поэтому тебе нужно обратиться, как однажды сказал Бог, да, Каину, когда искал Авеля, когда, говорит, творишь добро, не поднимаешь ли лица? Поэтому, дорогие, когда у нас все хорошо, мы поднимаем лицо, руки, мы радостные. Когда у нас все плохо, что-то стало между нами. Дух Святой не влияет только в собрании, поймите, Он делает это ежедневно. Поэтому очень важно нам сегодня ходить с Духом Святым в отношениях. Почему? Мы сегодня не приходим в собрание, да, как раньше, да, по определенным причинам, но Дух Святой не исчез из-за этого в вашей жизни. Он каждый день продолжает влиять на вас. Итак, вторая важная роль. Он влияет на нашу плодоносную жизнь. Смотрите, когда Дух побуждает нас славить Господа хвалой, читать Библию, да, молиться Богу, благодарить Его, делать добро, что еще, любить, заботиться, проявлять какую-то милость к людям, да, вот когда Дух Святой побуждает нас все это делать, Он дает нам понять, пришло время сеять в Дух. Сеять в Дух. Почему? Галатам 6:8 написано: «Сеющий в плоть свою от плоти пожнет тление, а сеющий в Дух от Духа пожнет жизнь вечную». Дорогие, Дух Святой говорит нам о том, чтобы мы могли сеять в Дух, чтобы от Духа пожинать. От Духа пожинать. И все это приводит нас в жизнь вечную. Не просто однажды, а ты уже сегодня живешь так, как будто на небесах.
как мы говорим, да, царство Твое будет как на земле, так и на небе. То есть, чтобы я чувствовал себя прекрасно и здесь. И Галатам 5, 22, что написано? Он говорит, плод же Духа, любовь, радость, мир, долготерпение, благость, милосердие, вера. Кротость, воздержание. На таковых нет закона, но те, которые Христовы распяли плоть свою со страстями и похотями, если мы живем духом, то по духу и поступать должны. Дорогие, жить духом. Мы должны сеять в дух, чтобы жить духом и поступать духовно. Поэтому плоды, то есть он влияет на нашу плодоносную жизнь, вот это второй, да, пункт. Это говорит о том, что Он говорит нам, когда нам сеять в дух. Он говорит нам для чего? Для того, чтобы плоды начали появляться в нашей жизни. Аллилуйя. Третий пункт. Он дает нам силу. Он дает нам силу. Иисус однажды сказал ученикам, что они будут большие дела творить, чем Он. Да? Это Иоанна 14:12 написано. И это действительно произошло. До того, как Дня Пятидесятницы, да, Он дал им власть, Писание говорит, исцелять и освобождать людей. И они пошли по двое, да, вот эти 12, где они творили какие-то чудеса, которые творил также и Иисус. Но в день Пятидесятницы пришла сила Духа Святого для реализации уже не просто какого-то определенного чуда, для реализации Божьего призвания для их жизни. Через проповедь Петра, вспомните, который был исполнен Духа Святым, да, когда они вышли на площади только что рожденной церкви, присоединилось, Писание говорит, 3000 людей, а потом после следующая глава говорит, 5000 людей. Представляете, это первая жатва, которую они собрали. Поэтому я говорю, что это очень символично собирать урожай ржи, да, и собирать урожай людей. Первая жатва. 3000, 5000 людей. Я не помню, чтобы Иисус собирал такие стадионы. Ну, конечно, это и не было целью Иисуса, поэтому Он этого и не делал. Я думаю, Он бы мог сделать, конечно, может и больше. Но Петр, он как бы, представляете, то есть, что произошло? И знаете, что говорит Петр? Он говорит, это не своей силой мы делали, и не своим благочестием. То есть люди спасаются, да, там люди исцеляются, а силою Иисуса и верою во имя Его. Силою Иисуса и верою во имя Его. С тех пор, конечно, мы уже не знаем Симона Рыбака, да, он уже не стремился быть рыбаком. Мы знаем апостола Петра, который реализовал свое призвание с Духом Святым. О влиянии Духа Святого, конечно, на человека можно сказать много. Но я думаю, что эти три, они раскрывают важную роль в духовной жизни человека, важную роль Духа Святого. Дух Святой способен изменить вообще любую жизнь, которая уверует в Иисуса, как в Господа и Спасителя. Эта сила, она дается нам не для удовольствия, дорогие, и решения каких-то наших проблем. Она дается нам для реализации своего призвания. Не призвание Петра, не призвание апостола Павла, да, а своего призвания, чтобы ты мог быть в Божьей воле. Мы иногда знаем, как поступить, да, в какой-то ситуации, но у нас нет сил, нам просто их не хватает. Духа не хватает, как говорится, да? Почему? Потому что, дорогие, над своим духом нужно работать. Свой дух нужно укреплять Духом Святым, давать Ему возможность созидать тебя. Вы знаете, Исайя 26:3 написано, «Твердого духом ты хранишь в совершенном мире, потому что на тебя уповает Он». Есть один перевод, который переводит это место так. «Дух, который вверяется тебе, ты хранишь в мире, ибо на тебя Он полагается». На тебя Он полагается. Я хочу спросить тебя, верил ли ты свой дух Господу? Положился ли ты на Него? Дорогие, нам нужно научиться ценить отношения с Духом Святым. Он не просто третий, Он один из трех, который дан нам Богом, чтобы мы могли быть партнерами Ему. Понимаете? Дух Святой, Он твой партнер. У партнеров одни цели. Они соработники, участники одного проекта. И Он дарован нам, чтобы где бы мы ни были, Он будет с нами.
А раз так, нам нельзя уничижать Его. Он божественная личность, как Отец и Сын, и Он всегда с тобой. Дорогие, Дух Святой, Он твой партнер. Партнер. Я хочу помолиться вместе с вами. Помолиться вместе с вами о том, чтобы Дух Святой, Его было больше в нашей жизни. Чтобы мы дали Ему больше возможностей. Как однажды Павел говорит, что Бог дал благодать, и я не дал, он говорит, что я не принял ее тщетно, да? Так вот, Писание называет Духа Святого Он Духом благодати еще. И поэтому, дорогие, давайте дадим возможность Духу Святому двигаться в нашей жизни, совершать дела Божии, совершать вот эту плодоносность, что ли, в нашей жизни, там, плоды Духа, что пришли, чтобы мы, конечно, и еще есть сферы, в которых мы могли бы раскрыться в дарах Его, то есть, о которых я не сказал сегодня, но времени нет, поэтому давайте помолимся. Дорогой Господь, прости нас, когда мы не давали Духу Святому помочь нам, Господи. Когда мы не руководствовались, Боже, Твоей мудростью, Боже, в жизни, которая приходит в нашу жизнь через Духа Святого, Господь. Дух Святой, наполни наши жизни еще большим Своим присутствием. Научи нас быть плодоносными. Научи нас употреблять Твою силу вот в реализации Божьего призвания для наших жизней. В реализации, Господи Боже, просто этой жизни, чтобы, как мы говорили, ортопраксия, да, что наша жизнь, она была правильной, Господь. Не просто, чтобы мы знали, как верить, куда приходить и что делать, а чтобы мы знали, как нам жить, Господь, во имя Иисуса Христа. Поэтому, Боже, я благословляю Твое святое имя, я благословляю Твою церковь, Господи. Я благодарю Тебя за этот праздник, который нам напоминает о работе Духа Святого в нашей жизни, Господи, во имя Иисуса Христа. И я прошу Тебя, Господи, благослови Твою церковь, чтобы церковь Твоя, она была исполнена Духа Твоего, Господи, во имя Иисуса Христа. Чтобы, Боже, Дух Святой, Он вел людей сегодня по жизни, храня их, Господи, для тела Твоего. Храня их, Господи, Боже, вот в море этих соблазнов и искушений, Господи, чтобы они могли противостоять всякому злу, Господь. Чтобы они были способны на всякие добрые дела, Господь. Чтобы они были увлечены Тобою, Господи, для того, чтобы, Боже, продолжать сеять в свой дух, чтобы жить духовной жизнью и от Духа пожинать свою жизнь. Во имя Иисуса Христа я благословляю Твою церковь, благословляю, Господи Боже, это время во имя Иисуса Христа. И, Господи, благослови то причастие, которое мы сейчас будем принимать во имя Иисуса Христа. И пусть общение Духа Святого, оно будет со всеми нами в это время во имя Иисуса Христа, Боже. Аллилуйя, Боже. Благодарю Тебя, славлю во имя Иисуса. Аминь.